Лёха, главное успеть тегнуть. А, один умер всё-таки? Я, до меня внизу добили, аж ЧБшка был. А, бля, я не заметил. Его причём в жопу добил, бля. В прыжке, да. Ебать. Я думал, мы вчетвером дошли. Ну, если мы их сольём в начале мапы... Рестарт. Пофиг. Удачи. Да не, на самом деле пофиг. Согласен, можно же переиграть всегда. Не, ну как бы, блядь, лучше в конце выебать и проиграть по очкам, чем в начале ебать, а в конце играть как говно, блядь, и ощущение так себе. Лучше проебать, но в конце, если мы лучше их будем играть, то заебись. Так, ну нас неким делать минус. Это, блядь, минус... в любой игре, я помню, в Rocket League тоже начинаешь, блядь, 3-0, 4-0, потом такие довольные, потом к концу, блядь, все нахуй, просрали. Из-за радости. Так, Лёш, я по тебя буду плевать, наверное. Давайте здесь где-нибудь попадём, вот в эти коридоры. Да, прям сразу просто, блин. А, в коридоре? Ты сразу будешь? Где мне плевать, скажи мне. Да я не буду говорить, просто... Бля, вот мне до сих пор обидно, что я, выходя из плевальщицы, упал и стал ЧБшной, потому что, блядь, какого... Реально, каждый раз плюёшь? Похуй вообще, чисто, блядь, ноль дамаги. Вы здесь хотите напасть? Да, мне вообще похуй, где зажёг, я могу я хоть посмотрю, убить. Я посмотрю, да, кто там как. Я первый пойду. Давайте все сюда, хер с ним, давайте все вот в эту херню, в этот гад, откуда нас просто моментально вынесут. Ну я отсюда тогда, вы оттуда, я отсюда. Да, да, два там, два там. А, ну рейди надо написать. Макс, там думаешь, сможешь появиться? Да, нормально, наверное. Не знаю. А у них АПК один. А, бля. Так, я не знаю. Не, ну давайте прям с самого начала. Давайте прям... У нас бот? Можно подняться легко, тут такая типа покатистая фигня, по ней ходить можно. А, да, прикол. Прикол, готово. Да, у них до сих пор, походу, где-то кто-то. АФК. На шифте это, да? За одну секунду мне. Ты чё, я... Ноль? Почему ноль-то? Я его... Ну, почему да. Ему ничего не стали? Да, меня тоже бесит. Кстати, дзинька, это очков ноль. Сейчас, может, дадут, блин, это... Кривая система, это... Лучше б не дзинькало тогда. Эх.